Всем привет, меня зовут Настя. Мне родители оставили квартиру, и я, как всегда, сидела за компьютером. Вдруг кто-то постучал в дверь. Я сначала не хотела вставать, но стук был очень громкий. Я встала, пошла открывать дверь. И передо мной встал силуэт женщины. Она была настолько ужасна. У нее было оторвано почти полуха. И я ее пустила и предложила поболтать. Не знаю почему, но я ее пустила. Она согласилась, мы поболтали, я у нее расспрашивала все, о чем только знаю. Потом настала ночь, мы легли спать. Когда я заснула, через некоторое время она заснула тоже. Мы долго спали, через некоторое время я услышала чавканье. Я встала. Сначала было темно, я включила свет и увидела ужасное. Передо мной стояла эта женщина, и она, когда я на нее посмотрела, я хотела упасть в обморок, у нее были такие глаза. Потом она хотела меня поймать. Но мне повезло, я отвернулась и улетела. Но потом я споткнулась и упала. Мне было тогда страшно. Я чувствовала, как она ко мне приближается. Она ко мне подошла и тихо шепотом сказала: «Ты, наверное, будешь очень вкусный».